Всем здравствуйте! Сегодня 1 июля 2021 год. Я сегодня снимаю и буду завтра снимать, как я купаюсь, и выложу видео за 2 дня. Вот такое сегодня море. И вот сколько народу. Впереди администрация города-курорта Анапа. А я сейчас пойду через Театральную площадь домой уже. Вот администрация. А это улица Горького. И по этой улице народу тоже гуляет очень много. Вот такой паровозик. Ой, Анапа гудит. Не верится. Кто меня смотрит все время, кто видит зимой, как тихо, спокойно в Анапе. Территория детства, да? А взрослые едут. Театральная площадь. Я давно хотел выступить на этой площади, но боялся. Ничего страшного, нечего бояться. Мы ничего не нарушаем. Да, могу вступить, поэтому. Подписаны на наш инстаграм, Альберикс 2021. Днем даже не видно, как это горит-то, вечный огонь. На высоком берегу вижу 25 воды. Это значит сейчас 25 и 24 воздуха. Вот так бывает. Вода уже теплее, чем воздух. Вот такое сегодня 1 июля 2021 год. Всем здравствуйте, я на море, уже 2 раза искупалась. Время где-то уже половина, больше половины 11. В 11 я ухожу домой. Мне женщина тут сказала, мы с ней сейчас отдыхаем, вообще незнакомая. Она мне показала место, где очень хороший заход. И я прям теперь буду сюда ходить. Там, конечно, заход каменистый, а здесь так здорово. Завтра я уже буду теперь купаться каждый день, потому что уже вода теплая-теплая. Если вчера вечером она 25 была и утром. Ну, тут, конечно, вы видите, дикий пляж. Все не ухожено. Но мне сейчас с 9 до 11 мне хватит. И я пойду домой. Здесь недалеко 200 ступенек. И я сейчас спустились мы на 40 лет Победы. А сейчас я пойду до 200 ступенек и их поднимусь. Надо мне запомнить это место. И буду я сюда ходить купаться. Вода чистая, теплая. В тапочках. Видите, вот здесь парус, ресторан. Такое, конечно, убогое место, но зато народу, видите, как мало. А
в центральном пляже даже вечером ступить некуда. Так что я, вон девочка, смотрите, вот тебе. И даже босиком. Вот, так что всем хорошего дня. Всем привет из Черного моря. Дошла до ступенек, 200 ступенек. И вот посмотрите здесь, как наставили лежаки, навесики. Конечно, пляж-то вход-то ничего не сделали. Тут гравий навезли вот здесь, а там камни, как они были, так и есть. Ну, видите, сколько народу все равно. Конечно, меньше, чем на песочном. Но здесь возле дома у нас. Время 11 часов, я уже иду домой. Мне уже достаточно. Туалет уже, наверное, скоро откроет. Вот такой у нас туалет. Красивый уже устанавливают. Унитазы, раковины. Время почти 9 часов. Ой. Гуляла в парке. В квартире очень жарко. И вот сейчас вот я дошла все-таки до моря. У моря очень прохладно, ветерочек дует. Очень хорошо. Сегодня 2 июля 2021 год. Вот время, наверное, 8:30, может быть, чуть-чуть меньше или больше. Вон моя галочка лежит, купается, а я только иду. Начинается утром то смс-ки, то звонки, и я пока отвечала до чего, и вот только вышла. Посмотрите, сколько народа. Уже утром, уже люди, которые нормальные, они уже идут с моря. Ой, а сейчас уже жарко. В квартире, 31 градус. Ой, утром сегодня не знаю, куда себя деть. Включила вентилятор, кондиционер-то не работает. Нет, он работает, но надо его чистить, я боюсь включать. Нечищенный. Вот смотрите, на нашем пляже, на каменистом, и сколько вот народу. Вот. А мы пойдем сегодня дальше. Сегодня я поведу Галю туда, к себе. Время 10 часов, накупались. Вот собака копается. Вот, я не знаю, мне, например, неприятно. А как вам? Для них эта собака как человек, для нас не очень. Видите, сколько камней. Ну, вход хороший заход, то есть прямо. Сейчас даже пойду покажу какой. Какой заход. Ну, тапочка. Вот все такое. Еще заход хороший. И тут народу, вы видите, как мало народу. Тут нету лежаков, тут нет ничего. Но зато свободно. Это сегодня уже 2 июля. Я сейчас в конце поставлю отрывочек, маленькое видео. Это мой муж ездил там в аптеку к нам, где мой сын живет. Это метро Чертановская. У метро Чертановская очередь. Это за вакцинацией стоят. Вы представляете, это
Не москвичи, а гости столицы, которые работают там. Вот такая очередь. Так что посмотрите, если не верите. Вот. А я с вами прощаюсь. Всем пока-пока. Вот такая сегодня у меня прогулка вчера была. И вот такое у нас море. Тихое, спокойное и чистое.